Братан, давай я тебе еще один видео сниму, который попросил, ты видишь? Поршень. Слышишь, да? Вот это 4-й. Вот видишь, какой зазор, кольца видно даже снизу. Видишь, да? Сейчас немножко вниз отпущу. Вот здесь. Посмотрим. Есть. Давай поставим на вот здесь. Здесь мало. Вот видишь, что зазор появляется. Если вниз чуть-чуть пускать, еще больше должно быть. Но уже здесь неудобно. Конечно, вот зазор появляется. Видишь? Вот так.